Великое в малом увидит не каждый, а малое рядом коснется и сгинет. Но как разобраться? Кто же подскажет? Кому благодарность достигнет до гимна? Малое нам примелькалось, приелось, слушаем радио, прессу считаем. Черное как-то по паспорту белым, не разглядишь даже днем и с очками. Точки пожаров трещат по вселенной. Непослушание детей, все о взрослых. Всем остановка при тормозе резком. Что ни спроси о всемирном допросе. В каждой субботе покажется вечность. И в воскресенье восстанет на суд. Школьная двойка у всех нас беспечность. Не будь же на милость безжалостно скуп. Куда ни бы ни глянул и что ни услышал, хоть слабый есть в нем нам на вечность намек. Черное-белое, две эти мышки. Грызут нашу жизнь, разумею, как смог. От малых событий, ничтожных, случайных, уметь бы полезное душам извлечь. Ино раз малейшую пользу не чаял, все шло за обычное, брошено в печь. Великое в малом, вечность в обычном, и ум у мирских раскорячится крабом. Полезное в брошенном все же поищем, за это обещана Богом награда. Подашь ли голодному, пусть и сухарик, напоишь ли странника просто водой. И сам Иисус благодарность нам дарит, что это Его пригласили с собой. Больного в больнице пора обиходить, в темнице томящихся как-то приветить. Так мало, но в этом ты Господу годен, как будто Иисуса я полный ровесник. 15 сентября 2010 года.